Взрыв в жилом доме Шымкента произошел из-за неисправности газового оборудования в одной из квартир. Накануне на брифинге журналистам озвучили итоги работы специальной комиссии. Расследование показало, что взрыв произошел по вине хозяйки одной из квартир. По данному факту возбудили уголовное дело. Напомню, крупное ЧП в Шымкенте произошло 20 декабря из-за утечки природного газа. Взрывом были повреждены несущие конструкции дома, упали стены, вылетели оконные рамы. Срочно эвакуированы 23 человека. Пострадавших разместили в общежитии. Сейчас им обещают предоставить квартиры на вторичном рынке жилья. Там выяснилось, что, во-первых, подсоединительная труба была из резинового шланга, это первое. Потом на флажке должно быть герметизировано, она не герметизирована. Вот это случай. Еще работает пожарно-техническая экспертиза, назначенная УВД города Шымкента.